сейчас, блядь. Ты что, это понимаешь? Часов, наверное. Понимаю. Поэтому... Красавчик. Все. Дальше мы не едем. Можно даже сохранить этот файл. Все, в понедельник пойду как-то эти маски ограничить. О, господи. Тихо. Все нормально, зайчик. Вот улетел прям. А как он улетел? А он нас обогнал резко и не встроился. Ебаный в рот. Сети, так называемый Tor-браузер, через который ты просто напрямую, открывая, входишь на любой запрещенный торрент. Ох ты, сайт, да и не только ёпарасы торрент, ты, например, вот на это любой ты запрещенный сайт, молодец. сейчас не буду говорить название, но политического характера, который... А он туда поедешь потом? На шоколадной фабрике бобы очищают от кожуры, жарят. Именно в процессе обжарки они приобретают аромат шоколада. Но затем Стой назад, сейчас я это... прекрасного напитка. Масло и порошок тщательно перемешивают. С этим идут с очень красивым вообще. Она после больницы его тащит, поддерживает.
Так, дедушка, говорю, на старость на лет на 10 младше столетия. Алло. Да это я не тебе. А что у тебя вообще ничего слышно, не слышно Баранова? Я ему рассказываю. Есть. Пиздец, ёб твою мать. Обалдеть. Есть там. Этот не убедился. Пропустить-то пропустили тебя. Ой, там колесовой был вообще. Охуеть. Ребята. Бля, братуха, как тебе повезло, ебать мой хуй, а? Не говори, козелька везучая. Ты видал, как он припарковался, блядь? 5 сантиметров от окошка, нахуй. В рубашке родился, блядь, или в пижаме. Наша реклама. Вам есть чем гордиться, когда дом ваш рядом с Московским проспектом. Туда поворачиваешь. Да, туда я поворачиваю, перестаю. Значит, туда сторона, да? Да, у меня на себе такая же. Блядь, не Пошла прекратила. домой. Пошла драться. Вот так. Вот так. А что такое случилось? На тебе, блядь. Что это? На тебе.
поехал.